Меня часто спрашивают, нет, ну серьезно, даже вот сегодня друг спросил, как ему выучить английский, а то он у него very bad. И на самом деле, казалось бы, школы английского языка растут как грибы. Нельзя зайти ни в одну социальную сеть и не наткнуться на очередной марафон «Выучи английский за 12 дней». Но при этом большинство русскоязычных людей остаются русскоязычными. И та же самая фигня происходит и со спортивными залами и клубами, которые тоже открываются чуть ли не каждую неделю, но почему-то большинство по-прежнему ходит с пузом. Когда вы просто ходите 3 раза в неделю по расписанию в зал и проводите там по 1,5 часа в окружении качков, ну, жир сам по себе от вашего тела вряд ли отвалится. И так и с английским. Когда вы просто смотрите фильм в оригинале или находитесь в англоговорящей стране, знания языка сами по себе формироваться не будут. Вы наверняка слышали про людей, которые годами живут за границей, а на языке местных не говорят. Почему? Ну, потому что не учат, а сами по себе знания во взрослом возрасте не впитаются. Но это не значит, что во взрослом возрасте язык выучить вообще невозможно. Мне, конечно, повезло, я учила английский еще в школе, но вот итальянский, французский и даже шведский я учила уже в сознательном взрослом возрасте. Конечно, я не могу похвалиться тем, что знаю прям их так очень хорошо, ну, потому что они мне, честно говоря, не особо были нужны. Но вот основными принципами изучения языка, которые я сама для себя вывела, я с вами сейчас поделюсь. Первое, что нужно для изучения любого языка, это преподаватель. Именно он с самого начала поможет поставить произношение, убережет от грубых ошибок и будет контролировать, чтобы вы не отлынивали от домашки. Как и тренер в спортзале. В принципе, можно на нем и сэкономить, но это чревато в лучшем случае просто отсутствием эффекта от занятий, а в худшем – травмами и болезнями. А еще тренер служит вашим мотиватором в первое время и не дает расслабляться. Второе необходимое условие – это мотивация. Цель с четким дедлайном. Если просто так, from time to time, открывать какой-нибудь учебник по иностранному языку и листать его, то толку никакого не будет. Это будет просто waste of time. У вас всегда будут находиться какие-нибудь дела поважнее. Так и со спортом. Если не поставить конкретную реальную цель, ну не знаю, например, похудеть на 5 килограммов к лету или подготовиться к забегу, то вряд ли получится ее достичь просто так, вот периодически тренируясь. Подумайте хорошо, для чего вам нужен язык. Обоснуйте в первую очередь для себя необходимость его изучать. Иначе просто не будет толку, потому что просто так подтянуть язык это вот не работает, это вообще ни о чем. Может быть, вы хотите поступить за границу, как это сделала я. Может быть, вы хотите получить повышение по службе. Или если вы предприниматель, вам нужно выйти на международные рынки, и вы хотите все-таки знать английский, чтобы не тратиться на переводчика, либо тратиться, но понимать, что вас не обманывают, не дурят. Если у вас нет таких каких-то грандиозных больших целей, это тоже не страшно, если вы все равно не хотите падать в грязь лицом перед друзьями за ваш speak from my heart, нет, не так, speak from my heart. Если вы тоже хотите смотреть, не знаю, с друзьями сериал «Друзья» в оригинале, поставьте себе какую-то маленькую цель, тех же друзей, или, например, запланируйте поездку в какую-нибудь страну, ладно, англоговорящая страна дорого обойдется, и туда визу сложно получить, допустим, мы можем рассмотреть какую-нибудь скандинавскую Европу или там любую Австрию, страну, где прекрасно все знают язык, где знают его на хорошем среднем уровне, где не будут вас засыпать какими-то сложными словами и оборотами, и фразеологизмами, где вы сможете все понять. Вот поставьте себе цель общаться в этой стране на английском, без переводчиков, без словарей, без наших вот этих вот дурацких русских жестов, с персоналом в гостинице, в ресторанах заказывать еду. И пусть это будет вашей ближайшей целью, занимайтесь ради этого. Третье, все это знают, это регулярность. Все мы периодически начинаем бегать с понедельника, потом бросаем, потом висим на турнике и в итоге не видим вообще никакого результата. Также мы подписываемся на полезные рассылки от каких-нибудь языковых школ и раз в пару лет по скидке ходим на открытые уроки новых открывающихся школ английского. Тут объяснять не нужно, телом, как и языком, нужно заниматься постоянно. Еще одна составляющая, без которой никуда не деться ни в тренировках, ни в занятиях любым языком, это сила воли. Именно она станет надежным заместителем вашему тренеру, преподавателю, когда у вас закончатся на них деньги. Во всех этих так называемых легких способах изучения языка отсутствует одно обязательное условие – над языком надо работать. Тяжело, долго и упорно.
Как и над кубиками пресса, это больно, это сложно, но сами они не появятся. В английском сложно, долго и больно учить слова и делать упражнения на закрепление грамматики. Просто посмотрев фильм или прочитав книгу, вы вообще ничего не запомните. Помните, в самом начале видео я сказала, что поездка к носителям языка не работает. Она работает, но не сама по себе. У меня был очень хороший пример на своем опыте. Я в этом убедилась, когда поехала в Италию и первый месяц жила в семье итальянской, где говорили со мной на английском. И я примерно вот выучила, наверное, слов 10 за этот месяц. Хотя, казалось бы, я же была в среде, я должна была сейчас прекрасно заговорить, но нет. И когда во второй месяц я переехала в семью, где плохо знали английский, говорили только на итальянском, я поняла, что выхода у меня нет, и я стала прямо каждый день учить новые слова, записывать новые фразы, сразу же с ними практиковать, и тогда сразу же пошел прогресс. Да, я не дошла там до какого-то большого уровня, но на уровне А2 я сейчас уже могу говорить, понимать, и даже смотрю иногда фильмы с Адриано Челентано без перевода. Просто слушать речь, к сожалению, недостаточно. Все эти книги, фильмы, сериалы могут быть только хорошим дополнением к основной учебе, к изучению языка. Найдите себе, не знаю, друга-носителя языка, с которым можно общаться, любого иностранца, ходите на языковые разговорные клубы, которые наверняка есть в вашем городе, слушайте BBC и помните: тренер, мотивация, регулярность, сила воли. Самое сложное в этой формуле — найти преподавателя. Да, конечно, можно пойти на любые языковые курсы, но помните, что там всегда найдутся люди, которые просто не делают домашку, отвлекают препода вопросами каждые 5 минут и тормозят ваше развитие. По мне, так лучше заплатить больше, но за меньший срок выучите все, что нужно, потому что, мне кажется, что 1 месяц занятий с персональным преподавателем может заменить 3-4 месяца в языковой школе, но по деньгам считайте сами. Найти преподавателя, как и тренера, очень непросто. Очень много приходит мне вопросов, чтобы я посоветовала кого-нибудь, но это вообще неблагодарное занятие, потому что преподаватель, как и тренер, должен подходить вам по духу, должен как минимум вас не бесить, потому что у меня было такое хороший, вроде бы нормальный преподаватель, но просто бесит, что у него постоянно какие-то проблемы там со связью, с интернетом, он не может разобраться, как пользоваться скайпом, и все вот это жутко просто отталкивало меня от нового занятия. Вам должно хотеться приходить и общаться с этим человеком. Но я могу 2 пока что рекомендовать. Это первая моя подруга Гермиона, моя одноклассница, которая готовила меня к разговорной части IELTS. Она сама сдавала TOEFL, поэтому она больше специализируется, конечно, на нем, но и она вообще сертифицированный преподаватель английского, она поможет вам с любым уровнем. И второй человек — это Наталья Стаурская с ее проектом Smart and Young. Она имеет целую команду профессионалов и может вместе с ними выступать как раз тем самым наставником, человеком, который будет вас контролировать, не просто натаскивать, не просто быть той училкой школьной, а именно контролировать ваш самостоятельный прогресс, что очень, я думаю, подходит как раз тем, кто уже имеет какую-то базу английского, но сложно этим людям заниматься самостоятельно. Ну а вот с мотивацией и силой воли, ребят, вам придется разбираться самим. Скажу одно только: если у вас нет мотивации, если вы, прослушав все, что я до этого сказала, не придумали, зачем же вам язык, то я вам так скажу: может быть, он вам и не нужен, может, вы лучше пойдете в зал, заниматься над своим телом. Это точно пригодится в любом возрасте и при любых обстоятельствах. На этом канале я рассказываю не только, как учить языки, но и про мой путь к магистратуре в Англии, как я получила стипендию Chevening. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. До встречи, пока!